Итак, здравствуйте, с вами Максим и Влад. Сегодня мы будем делать костер. Наверное, нам понравится кора, солома, палочки, деревяшки и спички, естественно. Ну или зажигалка. Итак, для начала нам нужно поджечь кору, так как она очень хорошо, для начала разжигается. Блин, гад. У нас просто сейчас ветрено, и получается, не сразу. Блин, ну почему? Давайте, да, с другой стороны. Вот, да. Можно друг к дружке прислониться, чтобы... Сейчас, погоди, пока разгорается. Во, видите, разгорается понемножку, помаленьку. Но все-таки надо еще постоять, потому что она также может и быстро потухнуть. Ай, да, я забыл сказать. И для ограды лучше использовать какие-нибудь бутылки, но это надо с ними аккуратнее, потому что они могут очень сильно нагреться и взорваться. И поверьте, это добром не кончится. Так, что еще? Хотелось бы вам еще сказать, что лучше, конечно, разжигать костер рядом, с каким-нибудь водоемом. Ну, вот как у нас, например. Мы неподалеку от водоема. Да, об этом недалеко. Ну, в общем, если что, потушить успеем. Сейчас я за соломой. Угу. Сейчас Влад сходит за соломой. А мы пока что с вами палки подложим. Ой, Иван такая сидит. Да, давай ты клади в солому, а я палки кладывать буду. Так вот, и, кстати, да, кора, вот мы лично используем березу. Да, Владик? Да, береза. Березу мы используем для коры, чтобы лучше сгоралось. Итак. Так, ладно. Давайте же начнем вначале с палок добывания. Да, забыл вам дать совет еще один, что если у вас видите, что костер тухнет, вы не подкидываете много этой соломы. Почему? Потому что когда вы подкидываете солому, она поджигается, да, и если вы ее очень много положите, она будет за пределы вашего ограждения, так называемого, будет выходить, и местность подожжется. Не повезет. Да, вот. Ботинкам не обязательно, конечно, и лучше не надо. Для этого можно найти обыкновенную палочку. Например, как вот эта. Вот она так выглядит. Небольшая, такая средняя палочка. Берем, значит, если выезжает, значит, берем ей, подправляем мы, да? И вот. Пока что сгорается. Итак, что бы хотелось сказать вам по поводу моего канала. Я на свой канал буду стараться выкладывать видео почаще. Примерно раз в день. Стараться буду, как можно чаще. По поводу канала, значит, сказал. Итак, и по поводу соломы. Вот видите, тут такая мокрая солома. Солома должна быть сухой. Да, очень сухой. Вот видите, вот это не слишком сухая такая, хоть она и выглядит. Вот какая-то такая беленькая должна быть, а это немного желтоватого оттенка. Даже смотрите. Она может загореться, но не сильно много загорится. Видите, потому что некоторые разгораются, некоторые нет. Потому что некоторые ветки есть путиков этих сухие, другие, мокрые. Видите, вот эта часть, например, не разожглась. Так, значит, сейчас мы с вами пока что погреемся. Да, и сразу говорю, лучше
где во время костра, когда горит, уже бегать за соломой там. А лучше сразу все подготовить и подкладывать. Да, можно вместо коры использовать, конечно, бумагу. Но если вы, можно сказать, в таком лесу, то можно, конечно, и легче кору сорвать. Березку, не знаю. Ну, вы поняли. Итак, также вы можете, если есть такие люди, искать разные бумажки. Вот. Только надо сразу щупать их, мало ли они мокрые. Да, например, мокрая. Ее уже с ней ничего не сделаешь. Вот. Вот если после дождя, то я бы сказала искать не обязательно. Потому что смысла нет, все мокрое. Ну, короче, как так. Ой, так. Фу-фу-фу. Так. Так, ну, следующее видео, я думаю, будет о том, как сделать Шалаш. суп, то есть вообще быстрое приготовление, да? На костре своего рода. Возможно, даже он будет сегодня. Это видео. Ну, вот так. Вот видите, как сейчас, когда я вам говорил. Ох, там, видите, выезжает тут, короче. Вот, и из-за этого может и пожар быть. У нас пока чуть-чуть разгорается. Ай, да, вот если видите такой дымок, то можно, конечно, короче, берете эту всю штуку, отодвигаете туда, и вот эту пошевелить палкой можно. Когда там, мало ли солома там как-нибудь перемешалась рядом с угольком там внутри, то может разжечься, конечно. Но, в общем-то, на этом все. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. С вами был Максим и Влад. Всем пока.